Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы с вами погадаем на чае, посмотрим точное правдивое гадание на ближайшее будущее. Посмотрим. С вами такой вопрос. Стучит, гремит, на пороге стоит. Мы с вами будем рассматривать 2-3 дня. Давайте посмотрим, что же может произойти вот в этот промежуток времени. Это общая информация, гадание онлайн, поэтому с кем-то будет резонировать, с кем-то нет. Принимайте спокойно, не тяните все подряд на себя. Да? Чужую информацию, если с вами это никак не относится к вам, не резонирует, не принимайте. Да? Вы обязательно это прочувствуете сердцем, да? Это для вас или нет. Итак, если вы готовы, давайте начинать смотреть. Здесь я увидела прям буквально уже вот-вот в ваши двери постучится. Может быть, курьер с цветами, с подарком. Или здесь сам человек, который вам преподнесет букет цветов. Или какой-то подарок. Ну, давайте так, если у вас есть какой-то повод, день рождения, юбилей и так далее, да, там новоселье, например, может быть, еще что-то, да, то здесь вам могут преподнести приятный такой жест, ну, скажем так, другой человек. У меня здесь больше образ, не буду придерживаться, что это именно женщина, да, все-таки это гадание онлайн, но это может быть и мужчина, и женщина. Но у большинства из вас это может быть все-таки женщина, девушка или женщина, такая уже в возрасте. Какие-то неожиданности и приятности она вам готовит. Дальше. Стучит, гремит, на пороге стоит. У кого-то из вас может быть переписка, либо с кем у вас была длительная пауза, тишина. И у меня такое впечатление, что общение идет какое-то таинственное. Или вы будете скрывать, например, от кого-то, что вы с кем-то общаетесь, либо вы не захотите раньше времени распространяться, например, да, или просто у вас ожидается какая-то переписка, что, ну, скажем так, никто не будет о ней знать. Ну, вот у кого-то из вас такая ситуация. Возле вашего дома монетка. Либо это может быть в прямом смысле находка. Возле вашего дома найдете, может быть, деньги там какие-то. Или это может быть, например, как поступление прибыли на ближайших 2-3 дня. То есть что-то здесь в ваш дом придет. Ну, то есть это на ваш счет, либо, например, вам кто-то долг принесет небольшой, например, вернет вам долг. Или это может быть, опять же, какой-то денежный подарок для кого-то из вас. Очень часто я такие моменты вижу, не потому что я хочу это увидеть, да, потому что действительно вот для кого-то из вас идет фортуна, да, то есть либо вы человек, который очень мало получает приятностей, либо вы человек, который прям должен себя настроить на позитив, на какие-то хорошие изменения. Так оно и я вижу, что будет. Так, дальше. Кстати, цветы также они могут говорить о каких-то комплиментах, о каких-то очень приятных разговорах. Это не обязательно с противоположным полом, да. То есть это что-то будет именно сказано в ваш адрес, то, что вам будет приятно слушать, принимать на себя. Это не идет какое-то лицемерное там отношение к вам, это идет истинное отношение от кого-то к вам и действительно как какие-то добрые, честные слова вот именно в вашу сторону. В принципе, как-то все спокойно, все тихо. Не могу сказать, что что-то прям такое внезапное, резкое будет на ближайших 2-3 дня. Будет такая стабильность. Вот как было, так и будет, скорее всего. Да? Единственное, что может прибавиться больше какой-то радости для вас. Так, у кого-то идет светлая дорога, но это скорее как вы еще не знаете, отправитесь куда-то или не отправитесь. То есть хотелось бы, получится, нет и нет. То есть как-то так, в подвешенном состоянии, скажем так, да, какая-то дорога. Так, дорога, путешествие, поездка. По событиям прошлого, вчера, позавчера, возможно, да, может быть, чуть больше дней назад, у взрослого идет какой-то серьезный разговор с ребенком. Как будто бы здесь взрослый прям сидит и зубрит что-то с ребенком, либо что-то серьезно, какие-то вещи объясняет, или это идет времяпрепровождение взрослого ребенка, например, бабушек, дедушек с внуками, или родителя с ребенком. Может быть, например, ребенок живет на 2 семьи. Какое-то время с папой, какое-то время с мамой, например. Такое очень часто бывает. То есть здесь как будто бы очень много было времени уделено именно ребенку. Именно ребенку. Если это не ваша ситуация, значит, идет подсказка. Если у вас есть ребенок, тем более там до 12-13 лет, идет необходимость уделить ребенку внимание, как будто бы нехватка внимания, любви, времяпрепровождения, что ли, у кого-то. Еще. Так, здесь увидела человека с сумкой, с рюкзаком, который еле-еле как-то передвигается. Такое впечатление, что по событиям прошлого
были загружены какой-то работой и еле-еле с чем-то могли справиться. Или даже такое, как самочувствие внутреннее, как ощущение было, как тяжесть какая-то, да, вот непонятная тяжесть. Но несмотря на эту тяжесть, вы ничего не откладывали на потом. Вы как будто бы делали не спеша что-то. У кого-то идет даже так. А человек может быть козерог, овен или телец по событиям прошлого. Скрывал что-то. То есть, знаете, как будто бы момент, когда хотел бы что-то сказать, поделиться с чем-то, выговориться, но все держит в себе. Какие-то тайны идут. Одно дело, что хочет сказать, другое то, что он сдерживается, этот человек. Какой-то здесь непонятно, может быть, мужчина даже какой-то. Вы могли радость испытать. Вы могли какую-то радость испытать с другим человеком. То есть здесь, смотрите, между вами как буква А и также может быть буква и Д. То есть здесь какой-то совместный труд мог принести вам радость, положительные какие-то события, ответы. Вы могли отмечать с кем-то что-то, что у вас получилось сделать. Вы еще один человек. Потому что здесь идет ваше удивление, какая-то радость от получения чего-то хорошего, потому что здесь идет ответ «когда». Что-то хорошее. Может быть, вы о чем-то узнали, и это мог быть какой-то положительный результат для вас, который вас мог порадовать, да? Вот такая чашка получилась. Давайте смотреть. Ага, четко вижу, 2 человека обнимаются, третий отходит. А если у кого-то был момент, когда вам могли мешать, да, кто-то вот в отношениях, и как бы человек ни пытался выйти из кожи, да, и помешать вам, ничего не получится. Здесь я вижу, что 2 человека любят друг друга, и здесь счастливо, вот какая-то пара. Возможно, здесь касается какого-то треугольника, потому что здесь 2 женщины и 1 мужчина. Вы уже смотрите, в какой ситуации вы могли оказаться, да. Кто пытался помешать, этот человек просто уходит, уходит. Также у кого-то из вас по событиям прошлого могла быть такая ситуация, что кто-то из вас мог длительное время вспоминать, ностальгировать, возможно, по каким-то отношениям. Но знаете, такое впечатление, что здесь, может быть, зависимые отношения какие-то были, тяжелые, или вы не могли отпустить какого-то человека из прошлого. То есть могли очень много размышлять, думать об этом. Поэтому на ближайшие дни, скорее всего, вы уже как раз и навсегда уйдете от этих воспоминаний, больше к этому никогда не вернетесь. Ни человеку не позволите вернуться к вам, ни, как говорится, ни каким-то воспоминаниям, потому что это лишь какие-то идут как воспоминания, но они никак не могут повлиять на ваше настоящее будущее. Так, дальше. Очень красивую розочку я вот здесь увидела и девушку. Знаете что? Либо вы будете себя ощущать очень красиво, или вы будете на ближайшие дни наряжаться, может быть, будете готовиться к какому-то застолью, празднику, принимать к себе гостей. Ощущение, что именно от вас будет исходить как некий праздник, уют, комфорт. Вы как-то будете глаз радовать, что ли. Может быть, действительно у вас ожидается какой-то особенный день, потому что именно женщина здесь очень красива. Может быть, опять же, это идет повторный такой момент, что вы получите цветы какие-то. Идет какой-то путь непростой. Вот именно посередине этой дороги, на этом пути, прям столкнетесь с чем-то неожиданным. Может быть, это как-то касается работы, либо напрямую касается какой-то дороги. То есть здесь какая-то идет негладкая дорога, какой-то негладкий путь, в котором придется притормозить, что-то взвесить, тщательно что-то обдумать. Либо это будет какая-то задержка, не знаю, там в дороге, да, пробки и так далее. Но здесь я вижу, в конце этой дороги вы получаете какую-то радость. Знаете, как говорится, оно того стоило. Обождать, с чем-то столкнуться, чтобы что-то заполучить хорошее для себя. Вот так вот. Мужчина помогает подняться женщине. Какая-то ситуация, когда мужчина будет для вас как опора, как поддержка в чем-то. Может быть, это ваш муж, ваш парень, может быть, отец, да, для кого-то, у кого-то может быть брат. Но если вы, например, там дружите, у вас есть дружба действительно с мужчиной, может быть, тогда это будет и какой-то друг ваш. Но четко вижу, что мужчина будет для вас опорой, поддержкой на ближайшие дни. Он вам как-то будет помогать в чем-то. И действительно здесь у человека есть уважение к вам, желание вам помочь. И, возможно, вместе вы чего-то добьетесь. То есть благодаря этому человеку, его поддержке, вы как добьетесь чего-то. Может быть, он вас будет подталкивать на какой-то шаг, помогать вам в чем-то. И все как-то получится. Все получится. Так, дальше.
Очень такая у меня кружечка как романтичная идет. Может быть, действительно, на ближайшие дни вы будете ощущать очень много романтики, либо будете ощущать много любви, либо слышать будете со стороны других людей, да, какие-то комплименты, приятные слова в свой адрес. Или, например, ваш любимый человек будет себя как-то нежно проявлять к вам, с какой-то особой внимательностью, заботой, нежностью. То есть будет ощущать очень много какой-то любви, вот, романтики. Так, идет очень красивое дерево. Это может быть выздоровление, это может быть воссоединение, мир с родными, с близкими, если у вас была ссора. Это говорит о том, что вас поддерживают, м, как духи рода, вас поддерживают и за вами, как наблюдают, вам всячески будут помогать, тем более в каких-то сложных ситуациях жизненных. Поэтому не теряйтесь. Всегда вспомните о тех, кого уже нет, да, почаще вспоминайте их с каким-то позитивом, и увидите, как вы будете быстро что-то как заполучать для себя. Будете ощущать какую-то поддержку от тех, кого уже нет в этом мире. Но это также может быть и выздоровление в ближайших несколько дней, если вы болели, например, или наоборот, кто-то из вас уже начнет заниматься лечением, да, и это вам пойдет во благо, как будто бы вы вовремя схватитесь за какие-то моменты, что вас беспокоили, и это вам принесет очень быстрый, хороший результат. То есть какое-то лечение будет для вас не напрасным. Прекрасная чашка, очень много событий, хороших событий. Всем желаю радости, удачи, любви и всем самое главное крепкого здоровья. Всем пока-пока.